И вот с нами Александр Федорук. Александр, добрый вечер. Добрый день. Добрый день. Да. Вот то, что сегодня, в принципе, как мы вы сказали перед эфиром, ожидаемо было такое решение о ликвидации пенитенциарной службы. Это произошло сегодня. Но что это означает для мест лишения свободы и вообще всей системы исполнения наказаний в Украине, как вы считаете? Ну, ну, на самом деле, реформа пенитенциарной системы уже давно была на слуху и, в принципе, очень муссировалась как и в средствах массовой информации, так и, в принципе, в правительстве и на законодательном уровне. А только ли муссировалась или реально... Она ли... реально обсуждалась, работала группа экспертов в Министерстве юстиции, которые анализировали ситуацию, которая происходит и внутри э, пенитенциарной службы, и процессы, изучала процессы, которые проходят э, в учреждениях. В принципе... Э, то постановление, которое было принято, э, те наработки, которые сделал, э, сделало Министерство юстиции, они, в принципе, широко обсуждались, и они были, в принципе, представлены на сайте Министерства юстиции, и с ними было легко ознакомиться, и каждый мог это спокойно сделать. Оно было в открытом доступе. А вот. что вот сейчас это означает? Ну, сейчас... Вот, вот смотрите, вот есть места лишения свободы, да? там есть персонал. А это люди военные, будем так говорить, в погонах, да, которые там следят за порядком, которые охраняют заключенных. Вот с сегодняшнего дня но тяжело себе представить, что вот они все уволены, теперь придут сотрудники Министерства юстиции, скажут «Здравствуйте», «Всем спасибо», а теперь мы дальше продолжаем эту работу. Не, ну на самом деле немножко не так. Существует целая процедура. Ну не, нельзя сказать так, что вот Кабмин принял такое решение, и все, нету ДПТС. На самом деле происходит все в законодательном поле. Есть постановление Кабинета министров, под него будут готовиться соответствующие приказы уже министерства министерства юстиции, то есть, соответственно, будет разработана новая структура. Под эту новую структуру будут разработаны штаты. Тогда выносятся соответствующие постановления. Эти люди из пенитенциарной службы, которые сейчас работают, будут выводиться за штат. Вот после этого по но уже по новой структуре, которая будет э, утверждена министерством юстиции, вот уже будут набираться люди. Какой порядок будет набора этих э, людей? ну это уже будет определять министерство юстиции я скорее всего что подозреваю так как было анонсировано э, и министром юстиции и его и его первым замом что останутся аттестованные сотрудники только в учреждениях то бишь мы понимаем что на уровне учреждений да, персонал трогать не будут будет просто происходить систематизация этих учреждений то бишь будут смотреть те учреждения которые будут э, будут пусты они будут э, Консервироваться и будет определяться дальше их доля, да, что с ними делать. Ну вот как раз же на уровне учреждений происходит самое грубое нарушение и самое крупные скандалы. Ну правильно, скандалы происходят из-за чего? Из-за того, правило, что же да, Служба жестоко... непрестижна, да, зарплаты низкие, соответственно, люди выживают, да, и пытаются, и идут, в принципе, на неправомерные действия, жестоко да, вступают, обращаются да, жестокое с... обращение, жестокое обращение. Ну, то есть. Непрестижная службы порождает, в принципе, за собой те, э, ну, скажем так, что и службе не определяли должного внимания. А у меня вот всегда вопрос по этому поводу. Вот когда, например, милиционер говорит, вот служба наша непрестижная, к сожалению, да, денег платят мало. У меня какой-то, может быть, это грубый вопрос, но я всегда спрашиваю, а почему ты шел? на эту службу. В таком случае. То есть это к чему подвожу? Является ли это объяснением у тех нарушений, о которых мы говорим? Ну нельзя. Я всегда считаю, что любое нарушение, да, это э, ответственность конкретного человека. Почему? Потому что в системе, если так разобраться, действительно работает очень много порядочных и хороших людей. Но, как правило, учреждения находятся где? Это в центре городов, да, в центре развитых центров находятся только в основном наследственные изоляторы. и малый процент еще каких-то исправительных колоний. Как правило, исправительные колонии находятся э, далеко в глубинке, ну, то есть далеко от населенных пунктов. Даже бывают такие случаи, что юридический адрес учреждения, если вы приедете по нему, да, еще придется километров 5 или 10 искать учреждение. Да. Вот, да. Хотя нам еще повезло. Мы видим, говорим о масштабах Украины. около мере заметьте, не идет, правда? Да, да. И о Магадане. Поэтому реформа она в принципе назревала, она должна была быть очень большой вопрос, и всех это я так думаю, что сейчас и будут задавать и сотрудники э, пенитенциарной службы, да, то есть как это будет реализовано. Если это будет реализовано правильно, с умом, с заботой о человеке, то в принципе должно быть пройти все нормально. А сегодня, когда представляли проект, э -э в Кабмине перед голосованием а заместитель министра, она а, делала акцент на том, что система не реформировалась с советских времен, а в советские времена она не реформировалась с царских времен. Что система, она на самом деле очень древняя. И, э, собственно, я вот из этого всего так и не поняла, идет ли речь о иерархии, о какой-то материальной базе или о подходах? Ну, можно сказать, я так думаю, что когда первая замминистра говорила об этом, она, в принципе, сделала просто обобщающее выражение такое. На самом деле история пенитенциарной службы достаточно большая, и когда еще учили в институте, она занимает порядка трех томов. Вот, поэтому, да, действительно, нам досталось очень большое наследие, наследие ГУЛАГа, вот, и мы прошли очень достаточно серьезный путь после этого. Даже если взять развитие, ну, когда Украина получила независимость, ну, нельзя сказать, что тюремная система оставалась в стороне. Она тоже развивалась, точно так же, как и развивался и центральный аппарат. Но раньше в свое время, да, это был мы. Служба находилась сначала под НКВД, потом от МВД переходила в МВД. Даже был период, когда служба подчинялась и Министерству юстиции тоже, но была, опять же, передана под МВД. И большой э, период времени она, в принципе, находилась в системе МВД. В системе МВД, когда были, э, в принципе, это было одно, оно так и называлось, главное управление исполнения наказаний МВД Украины. То есть это было главное управление, которое состояло из двух управлений больших, которое занималось местами, которые связаны с лишением свободы, и были места, кто, и отбывание наказания, не связанное с лишением свободы. Это было два огромных блока. Все остальные службы, там финансы, все остальное, это подчинялись службе МВД. В принципе, анонсированная структура, да то, что представил Министерство юстиции, в принципе, очень сильно похоже на то, что было в МВД, только это будет в Министерстве юстиции. Я же еще раз говорю, что в принципе будет, все, все будет зависеть от того, как будет реализовано. Почему? Потому что анонс есть, все это есть, все эти структуры, можно, в принципе, на сайте Минюста спокойно посмотреть, там все это написано. А есть опасность, что произойдет смена вывески? Вы вот знаете, как говорят, иногда дешевле, чем там что-то реформировать, поменять таблички. Ну, таблички по-любому менять будут, потому что сокращается 24 управления, да, и будет создаваться 5. То есть, по, должно это произойти... это сокращение. Это сокращение. Да, это будет сокращение территориальных управлений, соответственно, изменение штата, да, то бишь за каким-то одним управлением будет закреплено там 3-4, а в некоторых случаях 5-6 областей. Вот, поэтому... А, извините, а сокращение посадочных мест, если можно так сказать, тоже предполагается? Ну, сокращение посадочных мест, ну давайте посмотрим как. Ну, раньше система, да, если мы говорим о наследии, да, она была рассчитана где-то порядка 220-240 тысяч мест для засклицания. 240, тысяч. 240 это, тысяч. Это больше, да. чем армия, наверное. Ну, ну, это да, это достаточно большое количество. На сегодня, после изменений, которые были внесены в наше законодательство, в том числе вступил новый КПК, и, ну, и там и ряд других изменений достаточно серьезных, да, удалось сократить численность до 70 тысяч. Сегодня это, в принципе, вполне рабочий нормальный показатель, да, то есть мы понимаем, что уже люди за три колоска не, не, не сидят, так как, да, во времена тоталитаризма, да. Ну, могут сидеть за 30 гривен. Могут и сидеть, и были и такие случаи на памяти, да, что... Ну, это, это вопрос к судебной это, системе, это, да? Да, больше да, к тому, кто суден. Да. Вот сегодня также акцентировали на том, что реформа пенитенциарной системы, она ну, тесно связана с реформой а, судебной системы, и с реформой адвокатуры прокуратуры. Ну, Он, да. да, это ну, правильно вы говорите. В принципе, это три, из, три таких вот больших блока, они в принципе идут. Это уголовное наказание, да, потом идет процесс, да, человек осуждает и исполнение наказания, да, это уже тюремная служба. Раньше у нас провисало, вот процесс провисал, сейчас процесс подтянулись, теперь начинают потихоньку. А То вот... Есть провисало, вот на самом деле до начала всех реформ все провисало? Да, сейчас, а сейчас получается, что резко все, все резко начинает реформироваться, причем реформы такие достаточно нестандартные, и поэтому, да, оно вызывает бурю эмоций, бурю обсуждения. Александр Федорук в нашей студии, который представляет, является экспертом Ассоциации украинских мониторов защиты прав человека в деятельности правоохранительных органов. А вы можете позвонить нам в студию. 044-338-8220 И для телефонов, для мобильной линии, для мобильной связи 094-910-1220 094-910-1220 Мы ждем ваши ваши звонки Насколько вы а, верите и готовы к тому, что в Украине будет меняться пенитенциарная система А к Александру у меня такой вопрос вот Из разговоров с теми людьми, которые отбывали наказание Они говорят, что а, места лишения в нашей стране это огромный бизнес колоссальный. Причем он завязан на то, что условия очень плохие, содержания, в частности в следственных изоляторах. Да? В то же время за деньги можно себе купить практически все в местах лишения свободы. От наркотиков до, извините, секса, там, проституции, все что угодно. Точно так же можно себе получить какие-то условия жизни совершенно там, другие, да, отличающиеся в лучшую сторону. Там специальные камеры с телевизорами и все такое прочее. Вот как-то реформа будет касаться того, чтобы выровнять эту ситуацию и все-таки люди не страдали дважды, то есть путем лишения свободы и плохих условий и все-таки попытаться каким-то образом, но если не искоренить, то бороться с коррупцией в пенитенциарной системе вопрос достаточно жесткий и интересный, конечно, да, никому не секрет, что в тюремной системе, да, существует много нарушений, да, в том числе и были и громкие скандалы, о которых все знают, да, и знаменитый фильм Мусова, да, который показал изнутри э, Лукьяновское, Лукьяновское СИЗО, СИЗО да, и, в принципе, и до фильма Уж... Усова, в принципе, все знали, что там действительно плохие условия. Но на тот момент, давайте будем откровенно говорить, все наши тюрьмы были, были полностью перенаселены. То есть в камере на 20 человек доходили случаи до того, что содержалось и по 80 человек, и температура, температура воздуха в летнее время до 50 градусов доходила в камере. Вы можете представить, в каких условиях содержались люди. В связи с этим, да. Люди искали выходы. Это пережитки гулага, да, так называемое слово "блат", откуда пошло, да. Люди искали выходы, люди искали нечистых на руку сотрудников, пытались себе э, создать более лучшие условия. Поэтому э, те, кто хотел, те и имели, в принципе. Поэтому да, такие случаи были, такие случаи выявлялись. А и, как дальше с этим будет, как вы думаете? Ну, есть Макошинская колония, там где люди, которые ой, которых э, вы, э, ну, скажем, уличали в этом, да, они осуждались и отбывали достаточно длительные срока. А это колония для сотрудников правоохранительных да. органов. Ну, там, это? да, и в том числе и для пенитенциарных работников, вот. Поэтому, э, еще вопрос? А да, я вот хотела задать вопрос о том, что я так понимаю, что вы все-таки сравниваете систему до событий Майдана и начала войны на Востоке и после. Так вот, собственно, после, без реформы, что-то начало меняться или нет? Ну я бы сказал, что менялась. менялось. Меня система менялась э, потихоньку по, плав... инерции. по инерции, плавно менялась. Почему? Потому что менялись люди, менялись события, менялось руководство. Причем э, руководство менялось достаточно так, ну, связанное с событиями, в принципе, и, uh -huh. и, и помаранчевая революция, когда была, и потом, когда э, власть регионов, скажем так, была тоже менялось, и потом вот, после революции гидности опять поменялось руководство, поэтому ну, изменения связаны не только с изменениями руководства. В принципе, были правительственные программы, которые разрабатывались пенитенциарной службы но проблема вся в том, что пенитенциарная служба у нас всегда финансировалась из бюджета по остаточному принципу. Если взять в абсолютных цифрах, то этот процент составлял порядка 40-40%. 43 процентов от того, что необходимо было. Поэтому. Э -э Выходили из ситуации как? Ну, понятно, что в колониях там кое-какое там производство было, было, о нем сегодня очень много говорили на заседании Кабинета Министров, поэтому повторяться не буду, в принципе, там все правильно сказано. Было, что создавались так называемый специальный фонд, да, то есть это деньги не из бюджета, а то, что колония смогла себе заработать. Вот эти вот деньги направлялись на, на питание, на создание условий содержания и все остальное. Да, производственные цеха были огромные колонии. Почему? Потому что в Советском Союзе да, все колонии работали на государственный заказ. То есть есть государственный заказ, дешевая рабочая сила. Хочешь, не хочешь, иди на работу. Да, Я в, Совет... в Советском Союзе да. в свое время даже конструкторские бюро в колониях работали. Абсолютно верно, да. Да и по улице без трудовой книжки ходить было опасно. Вот, в рабочее время. Вот, поэтому... Но это уже был такой мягкий период. Да, мягкий период. На сегодня были приняты ряд изменений в сторону гуманизации и всего остального. И мы, в принципе, знаем, что в колониях сейчас труд ⁇ это не обязанность, а право. А, в принципе, обязанность администрации, в принципе, предприятия. Доставить возможность осужденному работать. А вот эти цеха, вы сказали, что огромная цеха, насколько загружены колонии? Действительно ли они сейчас имеют этот объем работы? Ну, и какой есть, есть некоторые колонии, которые умеют выживать, там еще работает. а в основном цеха пустует, Это... цеха, цеха законсервированы, они валятся, и в принципе они стоят на балансе, а, и соответственно и тянут ну, денег, и все остальное. Про... То есть производство в основном остановлено, да? Да, Но... ну, скажем так, что если сравнивать масштабы производства тогда и сейчас, то оно, конечно, не, не такое. Как да, было. я только хочу уточнить, а чем же занимаются заключенные в колониях? Ну процент работает, процент занят на подсобном хозяйстве, процент просто ничем не занят, процент занимается самообучением. Ну то есть тяжело ну то есть ну, как, как начальник учреждения поставит работу, так и процессы происходят в принципе, в колонии. Я хочу напомнить, что мы сейчас общаемся с экспертом реанимационного пакета реформ Александром Федорком и говорим об изменениях в работе пенитенциарной системы. Напомню, что сегодня Кабинет министров на своем заседании распустил пенитенциарную службу и передал ее полномочия Министерству юстиции Украины. Есть. На Донеччине романтическое радио можно услышать на таких частотах. В Волновахе 66,5 МГц и 103,8 МГц. В Краматорске 99, в Красноармейске 99,6 Возвращаемся в прямой эфир. И вот мы на самом деле говорим о тотальной реформе, да, но еще не прозвучало в этой студии слово «дети». А дети в колониях тоже есть. И они тоже отбывают наказание. Попадет ли, попадут ли детские колонии под реформу? Ну, я думаю, что обязательно. Почему? Потому что несовершеннолетние в колониях — это одна из уязвимых таких категорий лиц, да, которые волнуют, в принципе, всем. И э, я хочу вот сказать, да, ну, можно многое говорить о тюремной системе, но вот и именно вот несовершеннолетним, да, определяется всегда очень большое внимание. И, в принципе, пенитенциарная служба всегда шла навстречу, особенно и общественным организациям, волонтерским движениям и э, религиозным общинам. И хорошо очень поставлена душпасторская работа. Поэтому эти дети, и не остаются без внимания. К ним всегда пристальное внимание, в том числе и международные организации, тот же Юнисеф. Вот, скажем, в четырнадцатом году, если да, в 2014 году да, организация Юнисеф она промониторила все детские учреждения исполнения наказаний, справительные. Вот. А вот вы знаете, я хочу еще, Настя задала очень интересный вопрос э, про детские колонии. А есть еще категория самых маленьких детей, которые не отбывают наказания, но они тоже находятся в колонии вместе со своими мамами, которые отбывают наказание. Есть женские колонии, да? И да. там созданы детские ясли, детские есть, садики, есть, в которых детки... дома ребенка. И, да, дома ребенка. Вот и, то, что я видел, это очень, ну, такие пристойные условия для, для этих маленьких деток. Там ими занимаются, понимают что нужно создать такой соответствующий микроклимат для этих детей а, но насколько открытыми вы начали уже об этом говорить насколько открытая остается пенитенциарная система для всевозможных благотворительных и а, гуманитарных фондов потому что а, система согласитесь очень закрытая даже вот сейчас журналистам попасть в ту же лукьяновское сизо это огромнейшая проблема. Ну да, и есть, есть такая вот, в принципе, не могу сказать, что... Попасть, вы... я, я прошу, я, серьезное попасть, уточнение, попасть, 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 и, попасть именно а, как, как журналистам, а не как людям, которые отбывают наказание. Это очень существенно, да? Вы знаете, если вот мы уже начали так проводить параллели, да, вот как менялась э, пенитенциарная система, да, раньше попасть журналисту, в принципе, или провести какой-то репортаж было достаточно сложно. Почему? Потому что, в принципе, не секрет да, что некоторые осужденные пользуясь себя своими преступными связями на свободе, да, нередко и привлекают э, средства массовой информации для того, чтобы получить какую-то выгоду. А зачем? Себя. Какой смысл? Ну, смысл простой: привлечь внимание к себе, к своей личности. Не, ну вот даже а, вот, вот даже попасть есть... в тоже Лукьяновское сизо, да. чтобы снять на камеру, как изменились условия содержания. Плюс, да, ну плюс э, все-таки э, всегда администрация исходит из того, что Любое учреждение исполнения наказания ⁇ это, прежде всего, режимный объект. И, в принципе, прибывая, любой гражданский человек, который пребывает на его территории, да, администрация несет прямую ответственность за него. Поэтому там не просто так, все не просто так. Даже если человек заходит с камерой, и все, к нему представляются люди. Это должно быть обязательно сопровождение. То есть люди отвлекаются от службы да, и занимаются исключительно вот теми людьми, которые находятся на территории. Да, человека. но, с другой стороны, опасность в том, что система остается ну, я очень, бы хотела... очень законсервированной и закрытой я для бы, гражданского я общества. Бы, я бы все-таки сказал хотел бы сказать да что э, все-таки хотел бы сказать что вот в последнее время все-таки э, ну скажем проще попасть в учреждение да и договориться о какой-то встрече с осужденными или снять какой-то репортаж особенно в последнее время но эти вопросы как правило решались с, либо с руководством пенитенциарной службы, если это какой-то большой проект, либо с региональными управлениями, либо, в принципе, можно было всегда напрямую договориться с начальником учреждения. С нами в эфире Александр Федорук, эксперт Ассоциации украинских мониторов защиты прав человека в деятельности правоохранительных органов и точно так же эксперт реанимационного пакета реформ. Мы сейчас говорим об изменениях в пенитенциарной системе. Один из последних, наверное, вопросов. Александр, а вот что нужно сделать для того, чтобы наши тюрьмы и места лишения свободы были очень похожи на европейские, чтобы люди не озлобленными выходили на свободу, приобретали какие-то новые качества. Вот вы сейчас сказали, что можно заниматься самообразованием, например, выучить английский язык. Ну, к примеру, просто как пример, да? И что нужно сделать для того, чтобы у нас эта система перестала быть такой тоталитарной и действительно репрессивной, а выполняла свою прямую функцию? Ну, я бы в принципе сказал бы, что нам бы очень сильно было бы хорошо, если бы у нас развивались всевозможные социальные и психологические программы. Почему? Потому что э, человек совершая преступление, он же не просто его так совершил. Есть ряд причин и обстоятельств, которые его принудили к этому. И, в принципе, задача для того, чтобы да, перевосп... мы не говорим о перевоспитании, мы говорим о бесправлении, да. Человек может признать свою ошибку, да, Он может перестроиться. Некоторому помочь нужно это сделать. В принципе, в этом большая роль играет есть такое понятие индивидуальный, дифференцированный подход к личности. В принципе, работа э, со... психологов, работа социальных работников, которые есть в учреждениях, в принципе, э, это Большой плюс. Если поднимется эта служба на высокий уровень, то я, в принципе, думаю, что должны быть изменения в этой работе. Спасибо большое. Александр Федорук с нами в эфире эксперт Ассоциации украинских мониторов защиты прав человека в деятельности правоохранительных органов и эксперт реанимационного пакета реформ. Мы с вами обсуждали сейчас реформу пенитенциарной системы. Напомню только, что сегодня Кабинет министров ликвидировал пенитенциарную службу и передал ее полномочия Министерству юстиции. И вот с нами Александр